Притащили вчера машину буксиром. Пробую заводить ее. Хозяин жалуется, стук сильный. Пробую заводить, стучит. Шкив колышется, коленвала. Ничего не пойму. Начал разбирать и обнаружил. Первый раз за мою практику, первый раз такое. Вон. Коленвал пополам. Одуреть. Вот. Еще бы чуть-чуть, и он бы разлетелся нахрен весь. О, все. За счет шатуна держался, за счет коренных. А все дело в том, что вот болт оторвало. Не знаю, из-за этого он, не из-за этого сломался. Не знаю. Ваше мнение пишите в комментариях. Чё, как, почем. Вот первый раз в моей практике такой. Ну, видел, вот так вот шейку ломает, вот так по шейке. А это он живой, он толстое место какое. Непонятно, как так изломало. Ну, мне кажется, из-за оторванного болта. Ну и все. Пишите в комментариях ваше мнение.